не так. Вроде все на месте.
Погоди-ка. Что-то здесь не так. Вроде все на месте. Моя нога! Моя нога! Надо заберечь его, когда он поднимется на чердак. А ну заткнись! Ах, ты гад! Решил поиграть в прятки! Давай. Скорее закрой дверь на засов, пока он не пришел. Сразу вызывай лифт. Поможешь Пожалуйста! выпутаться? Бежим скорее! Ну же!